Вмешательство в абхазские выборы – это действительно не история от 5 ноября. Сообщения о вмешательстве в выборы появлялись и ранее, но правоохранители бездействовали, и когда неизвестные в Абхазии люди проводили так называемые социологические опросы, и когда в избирательных комиссиях восседали иностранные граждане, и тогда, когда анонимные телеграм-каналы выливали ушаты грязи на добропорядочных людей. И даже когда в администрации президента формировались папки с иноагентами и так далее. Игнорирование основополагающих норм Конституции, угроза безопасности повышали уровень недоверия общественности к власти. И инцидент, как его характеризуют сегодня, 5 ноября не случайность, а закономерность. Из офиса Абхазского вестника выволокли иностранных специалистов, которые реализовывали дорожную карту будущего нашей страны, планировали общегосударственные мероприятия, диктовали маршруты президенту другой страны, регулировали деятельность избирательных комиссий, заполняли абхазское информационное поле, покупали граждан Абхазии. Здесь есть работа для всех, от миграционной службы и правоохранительных органов до налоговых служб. И что мы видим? Президент страны, к которому по-хазановски ведут все нити, вот уже более 2 недель отмалчивается, делая вид, что все это его не касается. А представители общественности апеллируют с требованием о справедливости к главному виновнику происходящих антиконституционных событий. Знаем, куда ведут нити. И знаем, кому. По именам. Вы их тоже всех хорошо знаете. Вместо него на арену выходит его советник Ахрас-Мэр. Он публикует заявление, в котором открещивается от зарубежных политтехнологов, от газеты, учредителем которой является, и несет нам радостную весть. Газета под названием «Абхазский вестник», издававшаяся тиражом в 40 тысяч экземпляров, закрыта. И все? Ответственность снята? Давайте разберемся детально с этим заявлением, призванным свести тему угрозы безопасности государства к частной проблеме издания СМИ. Ахрас-Мэр, не устану повторять, советник Бадры Гунба, формулирует неконституционные действия зарубежных махинаторов, работавших в прямой связи с администрацией президента, как возникший интерес к теме. Всего-то к теме возник интерес, как к картине, нарисованной художником, или театральной постановке. СМИР успокаивает общественность очень странным постулатом, сообщая, что телеграм-канал «Абхазский вестник», на который ссылались такие СМИ, как «Спутник Абхазия», его, кстати, недавно превратили в частный канал, фактически закрыли. И одноименная газета «Абхазский вестник» – это 2 отдельных проекта, которые должны были превратиться в медиахолдинг. Согласитесь, слабое оправдание и вообще непонятно, к чему оно сказано. То ли для того, чтобы разделить бюджеты, то ли для того, чтобы перед общественностью снять с себя ответственность за публикации в телеграм-канале. Админов телеграм-канала Ахрас-Мэр, понятно, не называет. Следующий постулат от советника президента, в котором он пытается переложить в том числе и финансовую ответственность за антиабхазский проект на весьма сомнительного персонажа, засветившегося во время президентских выборов – Гарри Цвишба. Зовут меня Гарри, фамилия моя Цвишба. Что случилось? Произошел инцидент, я хотел бы более подробно о нем рассказать. Сразу начну с того, что меня в плен никто не брал. Это абсолютная правда. Почему? Потому что я туда приехал сам. У меня есть очень-очень близкие друзья. Это мои
не просто друзья, это братья, это боевые товарищи в каком-то смысле слова. Я с этими людьми в Запорожской области очень много времени находился. Некоторые из них занимали высокопоставленные должности. Собственно, это мои близкие, это мои друзья, события, которые начали происходить у нас в ноябре, еще в октябре. Все это, как бы, что называется, было в общем доступе. Звонили, спрашивали, интересовались, все ли хорошо. Кто с заботой, кто, что называется, профессия политтехнолога. Это такая профессия, где волка ноги кормят. Приехали в Абхазию, побыли здесь, уехали, потом опять приезжали. И у нас был такой разговор, что работаешь ты на выборах или не работаешь. Как ты смотришь на то, что если там условно помочь команде Бадра Гумба с технологической точки зрения? Дескать, он собирал средства и финансировал газету, издающуюся тиражом в 40 тысяч экземпляров, и занимался ее распространением. Газета не имеет государственного финансирования и существует за счет личных средств и добровольных пожертвований этой группы, сообщает Ахрас Мыр. Очередной шедевр. СМИР сообщает, что привлекались различные авторы и специалисты, занимались сами активисты, сотрудничали разные люди. И опять привлекались различные специалисты, и вот тут внимание, в том числе, как теперь выяснилось, и иностранные. То есть Ахрас Мыр сообщает нам, что привлечение иностранных специалистов для него огромная новость. Вот вся страна знала, а учредитель газеты пребывал в неведении. Кто работает, кто платит за газеты, кто ее распространяет и что там пишут. Отлягался по всем статьям и доверил разбираться во всем компетентным органам. Тем самым, которые ни в чем не хотят разбираться и специализируются только на преследовании оппонентов власти. Дальше идет детский лепет с техническими подробностями, связанными с регистрацией газеты. Гарри Цвишба попросил, и Ахрас Мыр зарегистрировал. В общем, благодетель, да и только. Да еще и увел обсуждение от темы вмешательства в выборы. А теперь вишенка на торте. Ахрас Мыр сообщает, что газету он закрыл, и тема для обсуждения исчерпана. Но позвольте, как это закрыл? Похоже, опять не договаривает, потому как на закрытие юрлица необходимо время, и оно включает в себя и не только объявление о закрытии газеты в Республике Абхазия, но и проверку налоговыми органами финансовой отчетности и получение различных документов, свидетельствующих об отсутствии долгов и многое другое. Или на советников президента эти правила не распространяются? Так что призываю всех – и МВД, и СГБ, Совбез, прокуратуры, Минюст. Вы же умеете шерстить счета своих оппонентов, даже личные, невзирая на незаконность своих действий, нарушая все законы и моральные нормы. Проявите же объективность и представьте обществу данные о том, кем и как финансировалась не только газета «Абхазский вестник», но и вся выборная кампания, хотя бы по последним муниципальным выборам. Работайте, а не требуйте от общественности предоставить вам факты и доказательства. Вас целая армия, и это ваша прямая обязанность.